Сегодня с нами присутствует прекрасный стейч-фотомастер, -фото, стейч человек, который практически сделал фотографии для всех наших современников рок-музыкантов. Валентин Монастырский, Ваше благословение. И очень крутому мастеру. Единственный раз в нашей жизни мы участвовали в фестивале такого национального масштаба на этапе отбора. И там мы представили песню, а фестиваль назывался «Червона Рута, кажется, 90 х Сейчас мы другую песню. Другую, да? «Сонечный а, солнечный А, точно, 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 да, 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 а, Вот. А, ну, кстати, Владимир, вы меня парировали ну, благородно, как всегда, и танка. Спасибо. Вот почаще бы так. Я бы вот про что сказал, что у нас есть действительно э, объем украиноязычных произведений, которые мы, может, как-то будем использовать в нашей жизни, но, честно говоря, вот лет 15 уже до них рук не доход. Но вот одно из этих произведений сейчас прозвучит прямо в этих прекрасных стенах. Шкач мені, де мене нема, від розривали. Е -е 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 -е. Де мене нема, Джон робить, стенью, де гудуть вертувати. Що тобі, не досить хлопче, але ти страшна підстава з неба. Тобто, має бути жорстка роздача. Де мене нема, де мене нема, о-о-о. Аж руту коней педаліх у оточенні людей опальних. де мене нема, капітанку сто крізь болюк ударить життєвий протих, де мене нема, залишився її готих, де мене нема, народжені брати моїх, овідають човни. Сведу сильнее, поборы по чаю тонкие струмочки, Дема-не-не-не-ма, дема не то.